Всем привет! Начали камин такой большой, здесь будет стоять до самого потолка, кирпичом будет облицовываться. Тут еще основание такое немножко необычное, давно такого не видел вообще. Керамзит, засыпанный поверх плиты железобетонной, и сверху какой-то ГВЛ или листы какие-то, еще непонятно, что это такое. Еще дом, походу, в начале 2000-х строился. Как бы вот. Сейчас основание выложим кирпичом. Первый ряд, второй ряд уже будет чисто облицовочным. Такой кирпичик будет. Максбок. Серый называется. Щелевой. Ну все, начало положено, дальше идем. Дошли уже до уровня пода. Выложили вот такой декоративный ряд на ребро. Кирпич, в принципе, прикольно тоже смотрится. Красивый. Более-менее ровный. Все, сейчас здесь уже огнеупорный кирпич будет по всему периметру. То есть это будет уже как и ниша для углей небольшая. Ну и под сам по себе уже. Та розетка заложится, все. Все отрезали. Она уже не понадобится. Все так по всему кругу помыл уже. Предварительно. Все, дальше уже огнеупорный будет ряд. Ну и все, и стенки будут подниматься 90 сантиметров. То есть вот этого 25 сантиметров кирпич идет. Это будет как полка приступок, как сидушка небольшая, как заказчица сказала. Сейчас немного поясню, что мы тут наделали. Получается, сделали уже перекрытие спереди, арку. Зуб сделали чуть повыше, начали делать. Для этой конструкции это будет более лучший вариант. То есть шамотное ядро у нас все с зазором. Там в уголке там показывал фотографию. В конце покажу. Через базальт. Все, сейчас здесь сеткой будем армировать. Пару рядов сверху над перекрытием. У нас этого кирпича просто ровно, впритык ровно поддон. И, соответственно,
пилить лишнее у нас нету. И вкладывать даже сюда цельно, допустим, вот здесь вот. Мы не можем цельно вкладывать, приходится половинки пилить. Ну и чтобы завязаться, сетку вкладываем тоже через ряд. То есть вот у нас зуб прошел уже. Вот такое будет у нас хайло. Здесь сейчас еще ряд просто прямой пройдет, и здесь также прямой. И все будет в одну сторону сводиться, все влево полностью. Вот весь свод нам будет все влево свестись. И попадем как раз вот в это отверстие в потолке. То есть там и будет труба у нас. Сэндвич станет. Как бы вот таким образом это все выглядеть будет. Сегодня, думаю, выйдем уже на размер трубы под задвижку. Все. Как дальше будет, все покажу дальше. Значит, перешли уже на переход на трубу. То есть свод у нас уже идет. Вот так это вот все выглядит. Здесь весь переход плавный. Получается, с нижнего зуба будет ровно ударяться в верхний зуб, газоотвод, так сказать. Все, направление газом уже задаем, соответственно, и переходим. Вот здесь как раз вот в дымоход 270 на 270 вот такой вот будет. Сейчас здесь заднюю часть еще у нас 2 ряда у нас уйдет. Передняя часть у нас все уже закончилась. И здесь осталось вести в бок у нас правую часть. И все, мы перейдем на задвижку. Спереди еще будет 4 ряда. И сдвинется все на 25 сантиметров. Спереди будет у нас полка еще. Доска каминная здесь будет. Доску потом в конце прикрутим. Установим. Ну и в принципе будет как-то так. Ну, в общем, осталось кладки не особо много, осталось вот до потолка обложить трубу. Здесь у нас уже все готово, в принципе. Помыть, почистить только. Установили уже 2 сэндвич трубы, переход на сэндвич сделали, уже обложили его. Все, в принципе, доска каминная куплена. Сейчас мы на полку ее положим. Все. Сегодня кладку доделаем, завтрашним днем будем с крышей мучиться, проходить. Приедет манипулятор с площадкой, поднимет меня. Ну и буду, соответственно, там уже на крышу устанавливать это все, потому что высота кровли, это высота 4-го этажа. Камин он стоит на 2-м этаже. То есть труба проходит через 3-й и дальше идет кровля, как бы 4-й этаж вообще, если от земли считать. Высоко очень. Ну и без автовышки вообще не справиться. Очень сложно. На доме нету никаких лестниц, не за что зацепляться вообще. Все, в принципе, кладку доделали. Доска лежит так просто. Пока прикинули ее. Помыли предварительно уже 1 раз. А внутри все почистили. Бортик для углей. Это, в принципе, все. Завтра задвижку еще установлю и все. Это все, дымоход собрали, автолюлька приехала, установили
последнюю трубу. Мастер флеш. Все прикрутил, загерметизировал это все. Кровля фальцевая. Еще старая. То есть вот такая эта высота. Примерно так. Все, сейчас будем спускаться. Мы затопим первый раз ее. 7 метров дымоход установлено было. Камин готов. Полностью все доделано, помыто. Установили доску каминную. Задвижка установлена. Еще ни разу не топил. Все. Вот и Калина пошел. Пропиткой покрыли сразу же. Все. Камин готов. Сверху ватой базальтовой все заделали. То есть там потом плинтусом пройдут и все. Все, сейчас буду топить. Растопка прошла успешно, дыма нет. Ну, как и всегда, в принципе, можно заметить. Вот. Сейчас покажу, какая тяга. То есть вот. Еще палки толком не горят. Не разгорелись. Тяга, как всегда, отменная. То есть видно даже по горению интенсивная. То есть вот таким образом это все выглядит. Задвижка поворотная. Доска стоит. Все уже закреплена. Осталась только сушка. Ну и дальнейшее пользование.